Привет, ребята, с вами я, Миша Рулит, и сегодня мы продолжаем играть в игру Растения против зомби 2. Ну и что же, перед этим видео подпишитесь на мой телеграм-канал по ссылочке в описании. Ну и что же, начинаем. Так, мы с вами остановились на 17 уровне, ну и давайте же его пройдем. И пройдем еще парочку вместе с ним уровней. Вот, тут, по-моему, новый зомбак появился, да, вот он. Это, по-моему, как он называется? Если я не ошибаюсь, он, по-моему, троглобит или что-то подобное. Вот, я по ПВЗ Дичь смотрела, что-то подобное слышал. Так, ну ладно, что мы будем брать? Давайте вот это все возьмем, в принципе. Сталью возьмем. Кто не знает, как я ее получил, смотрите предыдущий ролик по Plants vs Zombies. Так, что еще взять? Давайте 3 стрелы возьмем. Я думаю, таким раскладом справимся. О, тут дымогрибы. Вот дымогрибы прикольно тут стоят. Так, ну что, давайте ускоряем все это дело и, собственно, начинаем уже все расставлять. Так. Ну что, зомбарь, на. Так, мы пока что ставим вот это, ну и давайте его, в принципе, добьем. Вот так вот быстренько. Быстренько. Так, вот так вот надо сделать вообще. Или вот так. Нате вам, подождите, притормозите, как говорится. Где бы мне побольше солнышек захапать? Так. Так, а вот это мне не нравится. Сейчас мы ее растопим. И ей будет плохо. На, лошара, блин. Лошарик. Так, куда бы вот так вот давайте посадим. Вон троглобит. Так, ну-ка давайте вот так вот. Так. Ну-ка притормози ты. О, давайте вот так вот. Во. Мне вот так вот и надо было. Давайте ставим все это. Ничего себе, сколько у меня денег сразу стало. Ну, солнышек. Вот так вот делаем. Ну и все подсолнухи я посадил, которые хотел. Все, птица это лопнула. Вот. Ну, давайте вот так вот сделаем, что ли. Так. Эти дымогрибы эти буду выкапывать и пни лучше вместо их ставить. Вот. А что, это волна уже, что ли? Блин. Ну, что-то как-то слабенько. Ну, ладно. Ну, больше пройдем в этой серии. Это даже наоборот лучше. Да, согласитесь. Так, ну-ка давайте пень ставим. Нифига, кстати. Кстати, можно лишнее все выкопать и получить много солнышек. Вот это на самом-то деле прикол. Так, ну ладно, да ты офигел, слышь! Ну-ка на. Еще вот так вот тебе. Угу. Но он там помирать не собирается. Вообще. Давайте поможем ему. Во. И мы получаем вот пиньяту. Ну, пойдет. Пойдет. Круто. Сейчас мы растения прокачаем. Это, ребят, не обращайте внимания на то, что я так разговариваю. Просто... ну, вы понимаете, я заболел. Вот. Поэтому мне даже как-то в Телеграме писали, что что-то с голосом не так. Вот, ну ладно. Давай быстрее, брюква. Вот я кликаю, и оно не собирается. Так, понятно все с ними. Брюква и вот этот вот лук. Ах ты ж мама родная. Чего вы заморозились-то, чуваки? О, мини-игра, это мини-игры я люблю. Конвейеры я еще больше люблю, чем мини-игры обычные. Так, ну-ка давай. Давай. О, лук. Неужели мы в этой серии лук получим? Это серьезно так, что ли? Круто тогда. Лук это реально крутое растение. Так, ну ладно, давайте вот так вот сделаем. Ну, вон, пошли зомбари какие-то. КЛМН. Вот здесь надо ставить хорошо прям. Блин, это Дудо дебильная. Ну куда ты полетела, эта птица тупая? Все, лопнула. О, цитронушка! Цитронушка, вот цитронушка, это хорошо.
Вот Цитронушка сейчас со всеми расправится. Это будет круто. Так. На. На. Что еще сделаем, давайте? А давайте вот так вот сделаем. Пэу. Круто. Очень круто. Так, ну-ка давайте вот так вот еще сделаем. Так. Ну, этот сейчас помрет. Что произошло-то? Так, ну-ка давай вот так вот. Блин, реально, если мы в этой серии получим лук, это будет реально очень круто. Вот. Очень круто, ведь лук... Да и вообще хоть что-нибудь в этой серии-то получим. Вот, а то в прошлой, по-моему, ничего не получили, кроме стали. Да и то я ее не на видео получил. Так. Ну что, помирай быстрее, слышь. Вот так вот надо. О, чисто вышвырнул. Так, блин, я обожаю цитронушек. Они крутые. Так, ну давай живее ты, господи. О. Так, мне вот интересно, а когда мы лук получим-то? Ну-ка, давайте выйдем на карту. Сейчас мы выходим. Да, ребята, мы в этой серии получим лук. Очень круто, ребята. Мы получим лук в этой серии. Круто. Лук. Полбустук, блин. Ну-ка, давай. Быстрее. Так, за нас тут сейчас выберут лук, да? Да. Так, ну и что тогда? Давайте стражи возьмем. Вот это возьмем. Ах, вы ж крысы, это да... Ну, давайте... Что еще возьмем-то? Давайте репитеров. Тогда уж. Вот. Блин, со своими бесплатными... Ой, подсолнухами обычными, блин. Я их не люблю. Они так мало дают. Так, ну-ка давай. О. Опа. Пошли уже эти шалопуи. Так. Куда мне ставить-то, блин? Давайте вот так вот. Стой, хотя бы одного надо задержать. Так. А второго мы вот так вот замедлим. Так, ну-ка, стой. На. Чё, мне нужен вот этот подсолнух. А то что-то как-то фигово. Так, отлично. Просто замечательно. Давайте ставить репитеров. Или как лучше сделать? Не, репитеров сюда не надо. Их надо вот сюда куда-нибудь. Да? Так, нажимаем на ускорение. Что-то я задумался и на ускорение не нажал. Так, ну-ка давайте вот так вот сделаем. Еще мы возьмем подсолнух. О, давайте вот так вот. Во, нормально. Нормально. Так, давайте еще вот так вот сделаем. Во, сейчас нам надо разморозить вот этих капустопульт. Чтобы они стрелять уже начали. А то они стоят, но не стреляют. Это плохо. Бездействуют. Ой, ну-ка, стоямба. Вот так вот надо. Так. Чё? Ну-ка, давайте еще вот так вот сделаем. Блин, давайте вот так вот делаем. Все, нам надо быстрее. Быстрее. Так, давай вот так вот еще. И шо? Да блин. Блин, дебильная Дудо, ну-ка стой. Куда ты пошла? Что? На тебе, лошара. Так. Давайте еще вот так вот сделаем. Блин, тут все замораживается. Что происходит? Так. Ну-ка, давайте еще вот так вот. Вот так вот и быстренько морозим. Ну, замедляем. Так. Фейл. Давайте еще... куда ты все заморозили-то вы? Слышите? Эй! Сюда надо... Да какого лешего их там так много? Ну-ка, стоямба. Ой, давайте сейчас вот выкопаем вот это. Вот это посадь. Да, давай быстрее садись. Там всякие подсолнухи. Давай быстрее. Точнее, солнышки. Лежат там и ничего посадить нельзя. Ну-ка, стой, блин, успели все-таки сожрать. Ну, ладно.
Ничего страшного, не проигрыш. Так, ну-ка, что, давайте вот так вот сделаем. Как же ты меня бесишь, тупой ты Дудо, а? Да что такое-то, давай ставься. Нет, давай. Нет, она уже проходит, это тупое Дудо, ну-ка стой. На тебе. Да иди нафиг, блин. Во, наконец-то. Так. Вот ладно, еще обычный зомбак пройдет, но я не позволю, никогда просто не позволю пройти Додо в мой дом. Так, и точка. Так, ну-ка давай, вот так вот. Во. Сейчас тебе вот так вот еще. Вот так вот. И тебя уже добьем. Все, наконец-то. О, лук. Полбустук. Ну-ка давай, иди к нам. Отлично. Просто замечательно, лук. Так, ну и чё? А, во, наконец-то. Стань он. Так. Ну что, давайте быстрее. И? А, вон, наконец-то. Так. Ну и тут, я понимаю, обычный уровень, да? Ой, не, я с таким раскладом не пойду. Вот это мне нафиг не нужно. Ага. Так, ну с луком появляются проблемы, потому что куда что ставить? Хотя это быстрее решается вот этим. Ну давайте, в принципе, и возьмем его. Так. Блин, уже 20-й день. Еще 10 или 12 дней, я не помню сколько там, и будет босс. Это круто. Мы наконец-то закончим эту локацию проходить. Она одна из моих самых нелюбимых, наверное. Хотя нет, нелюбимой ее точно не назовешь, потому что тут круто... Да нет, не круто, много крутых растений получаешь. Вот. Там всякие стали, фигалии и т.д. Так. Ой, не стали, а луки, там, перцы, стражи, там и т.д. Во. Давайте ставим уже что-нибудь. Опять я ошибся с местоположением. Туда надо было тыкву поставить. Точнее, перец. Ну ладно. Ой, заморозил двоих, молодец. Так. Чё? Давайте вот так вот. Давайте. Чё, пока ничего размораживать не надо. Так. Давайте вот так вот. Теперь мы еще делаем вот так. И, в принципе, делаем вот так. И пока что все. Пока что все, пока солнышек нету. Да блин, да там... Нет, все, меня это бесит уже. Ну-ка давай, выкапываем его. Так, делаем вот так вот. Этого мы отталкиваем. Вот. Ну куда полетела ты, дебильная Додо? Лошара заморозилась. Давайте, добивайте ее. Во. Ля ты крыса, идет там этот троглобит. Еще зомбари там за ним всякие. Давайте вот так вот тяжелую артиллерию. Давай. Во. И у троглобита там одна вот эта льдышка осталась. Льдышка. Так, ну что ж, давайте вот так вот сделаем. Там на низу, конечно, неполадки большие происходят. Что ты сделал? Троглобит, блин, ненормальный. Так, ну-ка, давайте. Ну, пока что так, давайте, да. Фига у меня, кстати, солнышек, я только сейчас заметил. Блин, да иди нафиг. Во, наконец-то. Минус Додо. Так, что у нас тут? Что это такое? Блин, давай быстрее, во. Там всякие кидаются, что-то не пойми, что происходит. Нет, надо размораживать льдины, а то они так мои растения скоро задавят. Ты куда пошел? Стой, давай быстрее. О. Так, отлично. Ну-ка, давай вот так вот. Да что происходит? Давай, отталкивай их, молодец. Тут стражей много надо, просто гигантское количество их ставить надо, чтобы нормально выживать. Ну-ка, давай вот так вот еще сделаем. Ой, сейчас прилетит. На вам. Отлично. Минус.
Так, а чё их так много-то? Ну, они, в принципе, слабые. Поэтому что-то волноваться нечего смысла. Так. У меня много солнышек. Ну-ка, давайте-ка наставим кучу всего на эти солнышки. Вот. Чтобы этим зомбям жизнь медом не казалась. Вот так вот. Вот, в принципе, солнышек так много, но ставить-то куда? И как-то лучше сообразительнее ставить. Так, что происходит? Я нечаянно эту штуку взял. Так. Давай живее. Я уже не могу с тебя, давай. Наконец-то, блин. Наконец-то. И что мы получаем? Какую-то заледеневшую руку, которая держит кость в льдине. Вот это прикол. Так, ну ладно, давай. Что это? А я, дайте угадаю, это бесконечное выживание, да? Survival там и т.д. Да? Такие, survival, не survival, давай быстрее. Да мы, наверное, уже с вами заканчивать будем, потому что записываем уже дофига. Вот, 16 минут как-никак. Вот. Ну и что же я хочу сказать. Скоро босс. Скоро босс. Он 30-й у нас. Ну и что же, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, пишите комменты, вступайте в телеграм-канал по ссылочке в описании. Ну и что же, всем пока-пока, ребят, увидимся в следующем ролике.